Всем привет! Сегодня я представляю вам Skoda Octavia Liftback 2016 года выпуска. Стоимость данного автомобиля составляет 850 тысяч рублей. Двигатель 1.6 на ручке. Выражаю благодарность автосалону Челны Суперавто за предоставление данного автомобиля на съемку. В этом обзоре мы детально рассмотрим экстерьер и интерьер данного автомобиля, а также заведем двигатель и послушаем его звучание. Вот такие у нас ключи. Выкидной ключ. Давайте начнем. Кнопки закрыть, открыть автомобиля и открытие багажника. Дистанционное. Это очень простой и надежный чешский автомобиль, доступный по цене. За эти деньги вы получаете очень много автомобиля. Двухцветный тканевый салон, износоустойчивый материал. В этом автомобиле установлено две подушки безопасности, соответственно, для водителя и для пассажира. В этом автомобиле установлен отличный уплотнитель, с каким звуком закрываются двери, глухой хлопок. Кстати, нужно быть очень аккуратным в грязную погоду. Большая вероятность того, что вы испачкаете свои джинсы, брюки, когда будете забираться в автомобиль, когда будете выходить из автомобиля. Трехспицевый пухлый руль, небольшие упоры для пальцев имеются. Пятиступенчатая механика. Выжимаете сцепление, соответственно. Замечательно. В этом автомобиле установлен электроусилитель руля, очень легкий руль, гудок, довольно громкий. Здесь у нас вставки глянцевый пластик на эмблеме Шкода. Рулевая колонка регулируется как по высоте, так и по вылету. Имеет большие углы хода, так что удобное положение вы сразу для себя подберете. Это не составит труда. Сейчас я предлагаю включить фары, противотуманный фонарь, дальний свет фар, как обычно, аварийную сигнализацию, передние электростеклоподъемники, они автоматические, в одно касание опускаются и поднимаются, как видите. Электрорегулируемые зеркала. Они с подогревом. Единственный момент, они небольшие, но обзорность в принципе неплохая. Нет электропривода для складывания у нас, к сожалению. Ручки под хром, пластиковые вставки под светлый металл. Теперь я предлагаю открыть капот и детально рассмотреть экстерьер этого автомобиля. Кстати, когда водительская дверь закрыта, невозможно открыть крышку капота. Доступ заблокирован. Когда вы открываете дверь, уже есть такая возможность открыть крышку капота. В этой комплектации нет люка. В топовых комплектациях есть диодные вставки в фонарях. Очень красивые фонари. Подсветка номерных знаков.
стоп-сигнал. Проушин для буксировки. Здесь установлены стальные диски с колпаками. 15 дюймов. Размер шин 195 на 65. Шины Pirelli. Брызговики. Диодные указатели поворотов, встроенные в наружные зеркала заднего вида, очень яркие. Обогрев зоны покоя стеклоочистителей. ВИН-код автомобиля. Выштамповки на капоте. Здесь установлены галогеновые фары. К сожалению, нет линзованной оптики. В топовых комплектациях имеются ксеноновые фары, линзованная адаптивная оптика, адаптивные фары. Хромированная решетка радиатора. Огромная эмблема Шкода. И проушина для буксировки. Что касается технической составляющей, то здесь установлен бензиновый атмосферный двигатель, рядная четверка, 16-клапанный, система питания двигателя распределенная впрыск топлива, соответствие экологическим требованиям Евро-5, расположение двигателя переднее поперечное. Самый доступный двигатель объем 1.2, мощность 105 лошадиных сил и самый мощный 2 литра 220 лошадиных сил. Также доступен дизель 150 лошадиных сил на роботизированной коробке передач. А вообще доступны три типа трансмиссии. Это механическая коробка передач, автоматическая и роботизированная. Здесь установлен двигатель 1.6, мощность 110 лошадиных сил, крутящий момент 155 Нм. Максимальная скорость данного автомобиля составляет 190 км в час, динамика разгона от 0 до 100 км в час за 10,8, расход топлива в городском цикле это 8,5 на 100 км пути и в загородном цикле 5,2. Объем топливного бака составляет 50 литров. Привод передний, тип передней подвески независимая, пружинная, стойки Макферсон со стабилизатором поперечной устойчивости, тип задней подвески полунезависимая пружинная, торсионная балка. Передние тормоза дисковые и вентилируемые, задние тормоза дисковые.
Клиренс 155 мм. Снаряженная масса данного автомобиля составляет 1225 кг, полная масса 1795 кг. Объем багажного отделения составляет 568 литров. Если сложить спинки задних сидений, то он увеличится и будет составлять 1558 литров. Длина данного автомобиля составляет 4659 мм, ширина 1814 мм, высота 1461 мм и колесная база 2686 мм. Сборка данной модели осуществляется в России. Гарантия производителя 2 года, независимо от пробега. Основные конкуренты этого автомобиля — это Kia Ceed, Toyota Corolla и Nissan Sentra. Шкода Октавия – это компактный семейный автомобиль, производимый чешской автомобилестроительной компанией Шкода Авто. Выпускается в кузовах лифтбэк и универсал. Для китайского рынка также выпускается в кузове седан. Представленная в конце 2012 года Шкода Октавия третьего поколения сконструирована на платформе MQB концерна Volkswagen. Сейчас, детально рассмотрев экстерьер этого автомобиля, давайте перейдем к интерьеру, к самой интересной части. Двухцветные панели дверей для сигнализации, индикация. Высокочастотные динамики аудиосистемы. Основные динамики. Вещевой отсек, притом он обит тканью. Кстати, здесь установлен мягкий подлокотник. Как видите, массивные ручки. Водительское сиденье, механические регулировки, стандартно по высоте регулировка, притом диапазон регулировок очень широкий, продольные регулировки, спинка сиденья, у сиденья длинная подушка, развитая боковая поддержка, они очень удобные, регулируемые подголовники, ремни безопасности. Здесь у нас находится вещевой отсек для водителя. Очень практичное решение. Он также обит тканью. Довольно легко закрывается и открывается. Педальный узел. Модуль ОБД. Регулирование угла наклона фар
при полной или частичной загрузке автомобиля, чтобы не ослеплять встречные автомобили. Сейчас я предлагаю послушать звучание двигателя. Здесь установлен ограничитель на 4000. Все приборы достаточно легко считывать. Единственный момент, для меня разметка не очень интересно смотрится, вот такая именно. На холостых оборотах двигатель практически не слышно, никаких вибраций в салон автомобиля не проникает. Здесь у нас управление, соответственно, для одометра, это сброс, управление светом и поворотниками, притом здесь глянцевый пластик вставки. По тактильным ощущениям все рычажки и переключатели, они сделаны с уверенным усилием, к ним приятно прикасаться. Управление стеклоочистителями. И управление бортовым компьютером. Здесь у нас две клавиши. Цифровые часы выводятся, соответственно, пробег у нас 6 километров. Это абсолютно новый автомобиль. Сколько вы пробыли в пути, температура за бортом, сколько осталось до заправки до пустого бака, средний текущий расход топлива, предупреждение при превышении определенной скорости, то есть заданной скорости, цифровой спидометр. В общем, вся необходимая техническая информация для водителя. Очень простой в использовании бортовой компьютер. И, как видите, колодцы приборов у нас имеют хромированное обрамление. Теперь, что касается качества отделочных материалов и качества сборки. Качество сборки здесь идеальное, сложно к чему-то придраться, учитывая класс данного автомобиля. Качество отделочных материалов тоже на высоте. Это мягкий пластик. Здесь он уже идет твердый, но в принципе глаз это не отличит. А по тактильным ощущениям сложно будет разобраться. Здесь он мягкий. Я имею в виду, вы же не будете все время трогать и проверять, мягкий он или твердый. И поэтому даже сама текстура пластика идентична. Все очень дорого, солидно. Дефлектор вентиляции, индикация о выключенной подушке безопасности для пассажира и, соответственно, не пристегнутый ремень безопасности. Аудиосистема. Здесь установлено 8 динамиков, 2 высокочастотных. В принципе, для штатной аудиосистемы она звучит очень даже неплохо. Вот здесь с правой стороны у нас дублируется температура за бортом, цифровые часы. Сейчас я соединил флешку, как видите, глянцевый пластик. Здесь также у нас вставки. Кнопка включения, отключения мультимедийной системы.
Прибавить и убавить звук. Кстати, как на высоких, так и на низких частотах, на удивление, аудиосистема звучит великолепно. Я даже думаю, что меломан будет счастлив. И, кстати, вот на регуляторах, как видите, здесь резиновые вставки, такие пластиковые, имитация под металл, очень приятные на ощупь. Управление радио, здесь, соответственно, медиа, управление для телефона, основные настройки, управление для настроек звука и управление основными настройками автомобиля. Это у нас главное меню для, соответственно, мультимедиа, USB. Как видите, здесь различные настройки. Экран небольшой, тачскрин, и при том, кстати, он не подтормаживает, не подлагивает, как видите. Информация очень быстро отображается. Все треки у нас. Карта SD, USB, AUX и Bluetooth аудио. Вот слот у нас под SD-карту. Великолепное меню, мне очень оно понравилось. Управление для телефона. Найти телефон, выбор телефона. Здесь у нас настройка, справка имеется. Результаты. Bluetooth. Для громкости. Голосовые сообщения. Максимальная громкость при включении. Автоподстройка. Громкость AUX. Баланс. Как видите, можно все отрегулировать. Средние и низкие частоты выставить. Замечательно. Экран, настройки, уровень яркости, средний, низкий, минимальный, максимальный. Давайте установим высокий. Сигнал подтверждения, часы, включение экрана, время и дата, время, настройка, формат времени, летнее время, дата, формат для даты. В общем, все индивидуально настраиваете. Настройки для языка. Здесь, я думаю, все понятно. Затем это дополнительные раскладки. Единицы измерения, расстояние, мили, километры. Извиняюсь, скорость, мили, километры также у нас. Температура, объем, как видите, галлоны, американские и британские, литры, расход, как видите. Кстати, вот, наверное, только дотошные чехи так могут все детально проработать и продумать. Вот все настройки для единиц. Мастер конфигурирования, не показывать, запустить. Безопасное извлечение SD-карты. Безопасное извлечение USB-устройства есть. Заводские настройки. Все настройки. То есть данные, обнулить все. Отдельные настройки. Радио, носители, автомобиль, звук, система, телефон. Bluetooth. Информация о системе. Авторское право. Вроде бы небольшой дисплей, но столько информации сюда вместили. Не знаю, как Volkswagen, наверное. Passat B8. Очень много информации, несмотря на то, что такой маленький дисплей. Вот, в принципе, и все для настроек. Настройки для звука здесь мы уже были, и настройки для автомобиля. Здесь у нас бортовой компьютер. Подтверждение систем комфорта. Состояние автомобиля. Как видите, запас хода на 50 километров. При этом, вот, посмотрите, как проработана детально здесь графика. Давайте выберем бортовой компьютер.
с момента заправки скорость, сколько пробыли в пути, средний текущий расход с момента пуска, долговременно имеется информация с момента заправки. Так все отображается, силуэт автомобиля, бензоколонка, соответственно шина. Шины — это зимние шины предупреждения превышения скорости, освещение, освещение салона, ассистент освещения даже имеется, дневные ходовые огни и так далее, зеркала, синхронная регулировка, запирание, отпирание, центральный замок и так далее, комбинация приборов. Какая информация будет отображаться, можно все вывести, время и дата, единицы измерения, техническое обслуживание, как видите, ВИН-код автомобиля, инспекционный сервис, сервис по замене масла, замечательно, сброс на заводские настройки. Вот, в принципе, и все для этого бортового компьютера. Система довольно простая в использовании. Великолепно. Здесь установлен кондиционер, регулировка потока воздуха, максимальный обдув, хромированные вставки практически на каждой детали, как видите, все очень богато смотрится, регулировка для температуры, различные зоны, ноги, лицо и так далее, передний обдув стекла, потом смотрите, как прокручиваются регуляторы. Регулятор зон именно полностью прокручивается. Рециркуляция у нас, активация. Задний обогрев стекла и активация для кондиционера. Подогрев сидений здесь предусмотрен, притом очень приятный цвет именно у индикаторов, как видите. Высокое, среднее, низкое и отключение для водителя и для пассажира. Все очень легко использовать. Притом сидушки довольно быстро нагреваются. Здесь у нас вещевой отсек, он прорезинен, довольно вместительный. Входы AUX и USB, как видите. Замечательно просто. Центральный замок, активация. Практически бесшумный. Отключение системы динамической стабилизации. Необходимо удерживать, загорается индикатор, включение и выключение. Пятиступенчатая механика, также доступна автоматическая коробка передач и DSG, роботизированная коробка, очень легкое сцепление, небольшие ходы, приятно переключать. Пятое, нужно утопить вниз задняя передача. Рычаг очень легкий, очень выверенные, точные переключения. Прикуриватель. Здесь у нас подстаканники, пепельница, вещевой отсек. К сожалению, в этой комплектации нет подлокотника. Довольно легкий ручник. Салонное зеркало заднего вида. Здесь оно без автозатемнения. Подсветка салона. Штурманский свет. Микрофоны для hands-free. Здесь у нас стоит заглушка. Макияжные зеркала, они без подсветки. Держатель для карт. Поручни утоплены в крышу. Предупреждение. У этого автомобиля отличная обзорность. Он очень юркий. Удобно запарковать его можно в стесненных городских условиях. Очень просторный. При моем росте в 188 сантиметров. Места в ногах у меня достаточно. Над головой тоже. В плечах очень много места остается. Очень радует в этом автомобиле выверенная, эталонная эргономика. Хотел сказать Volkswagen, именно Шкода, безусловно Шкода. Друзья, Шкода Октавия.
Мне лично этот автомобиль очень импонирует, как более нишевый сегмент концерна Volkswagen. Чехи, они в любом случае молодцы. Это очень качественный продукт, очень продуманный. Здесь нет ни одного раздражающего вас элемента. Это такой очень надежный ваш партнер, который будет радовать вас день изо дня. Запчасти все доступны, очень много не оригиналов, то есть альтернативы на рынке предостаточно. Поэтому обслуживание не доставит вам каких-то хлопот и не составит большой трудности для вас. В свое время мне очень нравилась Skoda Octavia Tour. Это очень неприхотливый автомобиль. Skoda Octavia 2016 года отличный вариант, если кто-то сейчас на рынке присматривает себе такую же комплектацию. Не сомневайтесь, берите, потому что я думаю, что уже позже цены будут совсем другими. В целом автомобилем я остался доволен по ходу теста, по ходу обзора. Претензий вообще никаких нет. Одни плюсы, еще раз плюсы. Кресла очень удобные, мне понравились. Сложно к чему-то придраться, учитывая цену, гарантию на этот автомобиль. Управление интересное, очень интересное. Крепкие, цепкие, очень тормоза мне понравились. Безусловно, шумоизоляция на высоком уровне, опять-таки, для этого класса автомобилей. Очень даже привлекательное предложение по такой цене. Теперь я предлагаю заглушить двигатель. Давайте возьмем ключи и переместимся на второй ряд сидений. Кстати, на холостом ходу никаких вибраций в салон автомобиля не проникает. Очень хорошо проработана здесь шумоизоляция. Да, действительно, удобство посадки великолепное просто. Посадка и высадка просто без труда. И я бы добавил, наверное, еще поясничный подпор. Я думаю, что в топовых комплектациях он имеется. Система мониторинга слепых зон, система слежения за разметкой, адаптивный круиз-контроль. Все эти опции доступны, безусловно, уже в топовых комплектациях. И притом радует то количество опций, которыми можно дооснастить этот автомобиль. Мне сейчас безумно нравится новый Skoda Superb. Здесь вот такая у нас вещица. Можно сюда парковочный талон, допустим, положить. Опять-таки это Simple Clever, как гласит слоган Skoda. Прекрасно здесь просто организовано место водителя. Сложно на что-то пожаловаться. Очень уютный и практичный салон. Прям не хочется выходить из автомобиля. Очень-очень располагает к себе. Теперь, что касается галерки. Второй ряд сидений. Кстати, сейчас предварительно я под свой рост подстроил сиденье. Не забывайте, что здесь установлен детский замок. Фиксатор, он имеет два положения, чтобы дети не смогли открыть автомобиль изнутри. Также вещевой отсек, мягкий подлокотник, и притом вещевой отсек обит тканью, механические регулировки у стекол. Как видите, они опускаются до конца. Динамики аудиосистемы основные, высокочастотные динамики. Широкий дверной проем, и притом карты дверей. Смотрите на толщину, замечательно. Второй ряд сидений, он складывается в соотношении 60-40. Крепление для детских удерживающих кресел якорного типа. Притом вот этот материал, он очень легко моется. Регулируемые подголовники. Их здесь два.
И, соответственно, здесь у нас система Isofix для крепления детских удерживающих кресел. Достаточно удобная посадка на второе ряд сиденья, но нужно быть очень аккуратным, так как вы можете испачкаться в любом случае. Замечательно просто, как закрываются двери. Этот звук великолепно. Сколько еще места в ногах остается при моем росте в 188 сантиметров, и над головой еще в принципе достаточно. Не сказать, что впритык. Такой мини-лимузин. К сожалению, здесь не предусмотрены вещевые карманы в спинках. Как видите, здесь ничего нет. Вешалка. Дополнительная вешалка. Кстати, здесь установлены активные подголовники. Они уберегут вас от хлыстовых травм. Вещевой лоток. Огромный центральный тоннель. К сожалению, в этой комплектации не предусмотрен подлокотник. Обзорность назад, в принципе, очень даже неплохая. Подсветка салона. Регулировки для подголовника. Если смотреть в профиль, очень массивные сиденья. Очень строгий интерьер Шкода Октавия. Второй ряд с удовольствием примет двоих взрослых, без проблем. Теперь я предлагаю взглянуть, насколько вместительно багажное отделение этого автомобиля. Кстати, наполнитель здесь вот золотая середина, он не слишком мягкий и не слишком твердый. Сиденье очень комфортное. Багажник. Крышка багажника очень высоко поднимается. Эту полку при желании можно убрать. Дополнительно установлена вешалка, крючки для крепления такелажной сетки, подсветка. Все очень детально здесь продумано. Здесь у нас находится запаска, полноразмерная, стальной диск, домкраты, инструменты. Но вот это, конечно, не очень серьезно, когда ставят вот такую вещицу, чтобы закрыть крышку багажника. Что это такое? Конечно, смешно немного. Можно поставить удобную ручку с обеих сторон. Так, сейчас у нас должен быть еще скребок. Открываете лючок бензобака. И да, вот он, скребок для льда. Рекомендации по давлению в шинах. Очень удобная вещь, кстати.
Я считаю, что этот автомобиль прекрасно справится с ролью семейного автомобиля. И со стороны пассажира такие же механические регулировки, за исключением регулировки по высоте. Электростеклоподъемник такой интересный. Бардачок принудительно нельзя закрыть на ключ. Как видите, он очень вместительный. Skoda Assistance, телефон горячей линии. Кстати, вот бардачок здесь обит тканью, держатель для ручки. Он еще охлаждаемый посредством кондиционера. Допустим, закинули сюда летом напитки или мороженое, и оно будет охлажденным. Еще одна полка. Здесь у нас руководство по эксплуатации автомобиля. Почему-то от Skoda Yeti здесь руководство по эксплуатации мультимедийной системы. Видимо, перепутали, положили Skoda Yeti. Кстати, да, Skoda Yeti мне тоже безумно нравится. Давайте сразу же просмотрим Skoda Yeti. Чехи все-таки стараются все продумать детально, потому что все состоит из мелочей. Каждую мелочь прорабатывают, каждый элемент. Если Volkswagen все дотошно готовит свой продукт, то чехи тем более, потому что это уже тот же самый Volkswagen, только по более доступной цене. Концерн один. Итог по этому автомобилю. Достаточно комфортный, удобный, практичный семейный лифтбэк с приемистым силовым агрегатом, очень экономичный. Качество сборки, качество отделочных материалов на высоте. Да, еще раз да, мне автомобиль очень понравился, как внутри, так и снаружи. На этом обзор Skoda Octavia 2016 года выпуска завершен. Я надеюсь, вам понравилось. Всем удачи, берегите себя, всем хорошего настроения и до встречи в следующий раз.